Недавно я готовила торт с идеальным шоколадным бисквитом. Хочу поделиться с вами рецептом мягкого, сочного и вкусного бисквита. В глубокой чаше взбиваем яйца с сахаром и солью. Взбивать нужно на средней скорости до однородной консистенции. Взбиваем примерно около 3-4 минут. Далее к взбитым яйцам добавляем кефир, масло, жирные сливки, какао, разрыхлитель, соду и начинаем добавлять постепенно муку. Все хорошо перемешиваем венчиком, затем можно все взбить миксером. Готовое тесто убираем в заранее разогретую духовку до сухой зубочистки. Торт с этим бисквитом получается очень мягкий и сочный. Приятного аппетита!